Dev Kripa Bindu Diya Koro Ei Dase Trina Pekayati Dino Kripa Bindu Diya Koro Ei Dase Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nitananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Guru Bhaktivinoda Jai Shri Bhakti Sundara Govinda Dev Goswami Maharaja Ki Jai Shri Bhakti Vrishabh Sridhar Dev Goswami Maharaja Ki Jai Shri Rupanu Guru Varga Ki Jai Jai Shri Bhakti Vrinda Ki Jai Guru Gauranga Radha Madhav Jeeva Sundara Ki Jai Gaur Premananda Hari Hari Guru. Существует множество прекрасных молитв, которые описывают славу Шри Гуру. Их невозможно перечесть за одно короткое подношение, но одна из самых главных молитв, которую мы читаем на посвящение, это молитва Рагунат Даса Госвами, который говорит, что по милости Гуру я обрел все. Святое имя, холм Говардхан, прибежище Рупы Госвами, Вриндаван. Все, что может только достичь душа, приходит к ней по милости Шри Гуру. И Садгуру, особый Гуру, который несет в своем сердце Кришна нам, несет глубокую вайшнавскую концепцию, нисходит из духовного мира, чтобы спасать обусловленные души. Gurus like the water, the shisha like the lotus, Krishna's the sun. If not safely situated in the water of Sri Guru, the shelter of Sri Guru, Ashraya Vigraha, then the Krishna concept, the very sun of Krishna burns the lotus. Guru Puja, Vyasa Puja Day, is the happiest day of the year for us. And we know the pure devotees of the Lord, the great Vaishnavas, the holy saints, they do not take birth or die. Their appearance is like the rising of the sun, and their disappearance is like the setting of the sun. Сегодня мы празднуем день явления Шилы Гурудева в обществе наших братьев и сестер, и уже даже внуков, и, можно сказать, чуть ли не правнуков. Да? В нашей миссии выросло множество замечательных преданных. А наши преданные уже стали родителями, некоторые бабушками, некоторые мамами, некоторые папами. Но мы знаем, что все это благодаря нашему дорогому Шилы Гурудеву. Он собрал нас в большую международную прекрасную семью и дал нам возможность служения. Я хотел бы передать Шри Гурудеву то, что сегодня этот праздник будет праздновать множество новых лиц. Может быть, не все они видели его в жизни, но, безусловно, по его божественной милости, по его божественному характеру, по его божественным переживаниям, они присутствуют в нашей семье, поскольку Гуру, как частичка божественного, живет в каждом сердце, в каждой душе. Он передается из сердца в сердце. И наш гуру был особенный. Есть такая пословица «мой гуру – особенный гуру». Безусловно, это можно сказать. И ученик должен чувствовать себя очень счастливым и гордым, то, что мой учитель – это особый учитель. И действительно, это Господь пришел лично за мной. To be a member of his service group was the greatest privilege and time of my life. And still trying to go on in the association of his devotees and remembering him in separation is something I'm spending my life for and happily feeling his grace coming through his devotees, who are all extensions and expansions of him, finding him in the hearts of his devotees, and going on with his instructions, following his instructions and his teachings, remembering his pastimes on this earth, and the perfect example he gave in the form of the perfect Acharya, a Paramahamsa, a natural Paramahamsa, and how tolerant and how humble and how he gave honor to others
without expecting honors. His shining prominent, one of many of his shining and prominent features, his qualities, divine qualities. The embodiment of Trinadapi Sinichena, more humble than a blade of grass, more tolerant than a tree, and how he honored everyone, whether they deserved it or not. He was the master of that. Gurudev, what did he say? Amani na manadena, giving honor, respecting someone who doesn't deserve it. Tolerating what is intolerable. That's tolerance. That's giving respect. It's easy to give respect to someone who's obviously deserving. We can tolerate what we can tolerate, but can we tolerate what is intolerable? В личности Шрилы Говинда Махараджа мы видим, что воплотилось множество образов, да, в нем жила глубина Шрилы Шридхара Махараджа, в нем жило умонастроение Санкиртана, распространение сознания Кришны Шрилы Прабхупады, но при этом в нем жил всегда великий ученик. Он в первую очередь всегда говорил, что прежде чем стать гуру, необходимо стать учеником. Поэтому молитва моя к нему сегодня, и наверняка она будет воспринята многими нашими преданными, что мы молим его, чтобы он нам позволил, дал нам еще один шанс, бесконечный шанс, чтобы мы стали настоящими учениками. Дзиндават, дорогой Шрила Гурудев, я хотела поздравить вас с вашей Вьясапуджей и сказать всего пару слов о том, как мне дорого то, что я могу находиться в семье ваших преданных, старших и младших, и практиковать в храмах вашей миссии. Я рада, что я пришла в эту семью, очень дружную, очень большую семью преданных. То, что я нахожусь рядом с такими великими личностями. И я очень рада, что в какой-то степени я соприкоснулась с Гурудевом. 2 года назад мне повезло побывать на его веранде в Навадвипе. Вся обстановка рассказывала, что он был очень, наверное, добрым и очень снисходительным, потому что то огромное количество подарков, милых и немного сентиментальных, которые хранилось там, наверное, это показатель его бесконечной доброты и милости и принятия даже небольшого служения. Для меня личность Говинды Махараджа — это вот портрет на алтаре. Это улыбающийся, очень добрый дедушка. Ну, вот так у меня сложилось такое представление. И для меня личность Говинды Махараджа, она даже раскрывалась посредством лекции Шридхары Махараджи. То есть Шридхара Махараджа очень часто говорила о Говинде Махараджи как о своем любимом ученике, как о личности, которая с рождения была парамахамсой. И это для меня было высшей оценкой. Мне очень запомнилась одна фраза. То, что чтобы не разочаровываться, не нужно очаровываться. Но когда мы в искреннем поиске красоты, то Говинды Махараджи просто невозможно не очароваться, и, соответственно, не будет разочарования. Дорогой Гурудев, я являюсь, наверное, примером очень плохого ученика. Но и тем самым я являюсь примером вашей милости, потому что, несмотря на все мои недостатки, вы пролили на меня такую милость, что я даже не могу представить себе. Сейчас я принял прибежище на Гупта Гавардхан и служу под руководством Авадута Махараджи и Госвами Махараджи. И надеюсь удовлетворить вас этим служением. Я чувствую, как будто я его знаю, и как будто он меня любит каким-то образом. Ну, и это очень удивительно, потому что я никогда его не встречала. Ну, живую. Ты можешь действительно доверить свою жизнь этому человеку, этой личности. И ваша личность для меня — это как бы самый близкий, родной человек. И спасибо вам за то, что вы такой замечательный, что вы посылаете своих
преданные, чтобы теперь, когда вас нет, заботиться о нас и служить. Ну да ладно. During the 2 months, I hear more stories and I listen the scripture by devotee and listen Goswami Maharaj and Avadhu Maharaj lecture. And when I watch the video again, I see Gurudev and I feel more affection and even the tears can't flow and can't stop. So I realize if without devotee, we can't get nothing. Only by devotee. Jai Guru.